Ёб твою мать! Мы отрывались дома сама. Я у Маргариты подъела. Ой, ой, ой. Вот, это он так затормозил, что ли? Угу. Туда поставить, что ли? Ну, возможно, да. Все зависит от того, насколько как бы это все... Ой, сука, пидор, блядь. Все, пизда. Я твой.
конечно. Хватит. Нет, Миша, далеко. Быстрее давай. Быстрее, блядь, я же сказала, блин. Ты чё, страшный? Да ёб твою медь, а! Надо ехать! Поехали! Поехали! Дебил, блядь, чебурек нахрен. Пап! Чё материшься? Я сказал чебурек.我靠，那么崩位，耶！Что, заснул? Да. Все, тормози.